Красота вообще. Смотри, ради чего шли. А? Сюда посмотри, ради чего шли. Вот утро, ребята. А мы еще не спали. Мы перерабатываем эти тонны, блин, тонны рыбы. И там рыба, и там, и там. Это же все не только поймать, это же все надо еще и переработать, елки-моталки. Вот тебе и утро. Мы еще и не спали. Время у нас, блин, на часах. Видите, блин, сколько время. Рыбы только еще и посол начинается, блин. Ну, уже и уха готовится, все у нас. Это на жарку. Да. Эти на жарку, да. Это время. Птицы поют. Тут высоко мы стали. Солнышко. Да, блин, есть маленький, небольшой. Красиво. Солнышко светит ярко, поют птицы. Вот такая вот природа на данный момент. Блики, как всегда, зайчик рядом с нами. Одежду всю невозможно при таком ярком солнце ходить в одежде. Ночью она классно, а ходим вообще полностью, короче, раздетый в ушах, короче. Чаю со смородиной. И мы добавили туда чаги. Все сделано по-таежному. Чай с чагой. Разовое ее можно вытаскивать и использовать на 10 дней, на много заварок. Ну, чуть походили в трусах, видите, комаров нету. Но в таком роде вполне возможно, что в одних трусах ходить. Не факт, конечно, но это возможно, и все нормально, короче. И это обязательно, ноги самое главное, что пришли, заменка была. Те действия, как говорится, теперь подготовка. Не просто ходить, теперь надо клеить сапог.